штате Колорадо в Соединенных Штатах Америки двухмоторный самолет упал на землю. Воздушное судно разбилось в местечке Даглас-Каунти. На борту самолета находился только один пилот, он погиб. Как сообщают очевидцы, самолет выделывал очень близко к земле странные трюки. Создавалось такое впечатление, что самолетом управляет ребенок. После падения возник пожар, но прибывшие пожарные быстро справились с огнем. Никто из местных жителей не пострадал. Федеральное авиационное управление США по факту инцидента начало расследование.